Дед сидел и плакал над своим умирающим конем, гладя ему шею. Умирающий конь неожиданно заговорил с ним. «Хозяин, мы долго жили вместе, я служил тебе верой и правдой, а ты никогда не обижал меня. В благодарность я открою тебе секрет. Подкова на моей правой передней ноге не простая, а волшебная. Когда я умру, сними ее. Подковав любую лошадь, ты сможешь понимать ее, а она тебя. Как только ты сделаешь это, попроси отвезти тебя в несуществующий город ветра. Любая лошадь знает, где это. Но помни, не обижай лошадь, иначе подкова потеряет свою силу». «Зачем? Какой в этом смысл?» «Послушай», — продолжал конь из последних сил, — «это моя первая и последняя просьба к тебе. В городе нужно будет найти часовщика. Скажешь ему, что тебе нужно счастливое время. Он спросит 3 вопроса, ответы на которые ты должен будешь найти в книжной лавке на рыночной площади. Не отпускай удила лошади, пока не коснешься рукой книги, а то все превратится в туман». «У меня нет денег на книгу». «Знаю. Золотые монеты зарыты под старым пнем у твоего дома. Я знал о них всегда, но не хотел случайно очернить твою благородную душу богатством. Выроешь клад, а меня закопаешь в ту же яму, как плату, чтоб тебя не настигло проклятие. Золото должно хватить на лошадь, дорогу до города и книгу. Какую, поймешь сам, перебирая стопки. Узнав ответы, спеши к часовщику. Отвечай, взвешивая каждое слово. Любая ошибка приведет к краху». «Что в итоге должно быть после того, как я отвечу на вопросы?» Но конь уже не услышал этого, потому что умер. Дед все сделал, как велел конь. Снял подкову, выкорчевал пень, забрал монеты и зарыл своего верного помощника. А на место пня посадил яблоню, чтобы напоминало ему о чудо-коне. «Когда его растворит земля, На дереве будут яблоки. Даю слово, что исполню твою волю». Купив на рынке добротного коня, дед привел его в стойло. не сошел ли я с ума?» Проговорил вслух дед, держа волшебную подкову в руке. «А была не была». Сбив с купленного коня подкову, подковал его старый. Стоит дед и не знает, о чем говорить с конем, усмехается. «Вот я, старый пень, совсем сбрендил. Ладно, не проверю, не узнаю. Как звать тебя, конь?» А лошадь смотрела на него, не моргая. «Я Мефодий, твой хозяин и друг», — проговорил дед и развел руки. Конь поклонился и произнес: «Очень рад. Назови меня именем, которое тебе нравится. На него я и буду отзываться». «Ну, — вытер пот со лба дед, — хорошо, назову тебя Добрый». «Хорошее имя, — проговорил конь и фыркнул. Добрый конь, отвези меня в город ветра». «Зачем тебе в город ветра?» — поинтересовался конь. «Хочу выполнить просьбу своего умершего друга». «Ясно. Путь туда не близок. Тебе придется попрощаться со своим домом и друзьями, так как мы больше не вернемся». «Дом мой стар, как и я, послужил мне, не обидится. А друзей у меня нет, как и у всех в моем возрасте». «Ну что ж, тогда нас ничто не держит больше здесь. Поскачем через городской рынок, к утру будем на нем. Закупим еды, отдохнем и в дорогу». «А долго туда добираться?» «Все зависит от ветра. Нужно скакать только туда, куда он дует». Взобравшись на доброго коня, дед оглянулся, застыл, смотря на свой покосившийся дом. Проговорил: «Ничего нет вечного. Нужно научиться отпускать и прощаться. Поехали. Я дал слово, что выполню просьбу моего друга. Назад нет дороги». Конь не спеша поскакал, удаляя деда от его халупы.
Когда они приехали в город ветра, еда давно закончилась. Дед едва держался в седле, а конь совсем выдохся. Нам нужен часовщик. Смотри, там большая башня с часами. Нужно сначала поесть, а то мы умрем, сказал конь. Верно, но если мы купим еды, тогда у нас не будет денег, чтобы купить книгу. Потерпи, я что-нибудь придумаю. Конь подошел к распахнутой двери башни. Дед спешился и начал подниматься наверх башни. Часовщик ждал его. Как добрались? Хорошо. У меня 3 вопроса. Ответишь — получишь счастливое время. А не ответишь — заберу твое оставшееся и твоего коня. На поиски ответов дарю тебе 2 часа времени. Итак, первая загадка. Человек при жизни получает это 3 раза. 2 раза абсолютно бесплатно, а 3-й раз ему приходится за это платить. Вторая загадка. Все меня топчут, а я все лучше. 3-я загадка. Кто говорит на всех языках? Дед вышел, подошел к коню. Очень сложно загадал загадки. Едем к книжной лавке, попробуем найти ответ в книге. Конь подвез его к лавке. Дед, не опуская удила, положил монету на прилавок и попросил продать ему самую большую книгу. Торговец проверил на зуб подлинность монеты и положил перед дедом толстую пыльную книгу. «Я не прочту эту книгу и за неделю», — сказал дед. «А есть у вас самая худенькая книга?» «Есть, но цена будет такая же». «Можно посмотреть?» «Нет, только после покупки». «Время идет», — шепнул конь, — «решайся». «Я беру худенькую». Забрав покупку, они подъехали к колодцу. Напившись, дед сел на скамеечке и начал читать. Но книга говорила ему совершенно о других вещах. Наверное, он ошибся, выбрав не ту книгу. Что же делать? Перевернув ее, он увидел 3 слова: зубы, тропинка, эхо. «За час нашли ответ», — улыбнулся дед. Не спеша он поднялся к часовщику. «Нашел, задавай свои загадки». Ну что ж, первый вопрос. Бывает легкой и тяжелой, но ничего не весит. Бывает быстрый и медленный, но не ходит, не бегает, не летает. Что же это? Второй вопрос. Кто может поднять и передвинуть и коня, и слона? И третий вопрос. Что никогда не врет? Но вопросы же были совсем другие, заволновался дед. Да, но прошел час, и они поменялись. Ладно, подскажу тебе. На площади есть пекарня. В ней можно заказать пирожки с мясом. Они дают ответы на вопросы. Но есть один нюанс. Мясо должно быть из твоего коня. Нет, а другой подсказки нет. Часовщик лишь развел руки и указал на время. Дед спустился к коню и обнял его за шею. «Извини, друг, я погубил нас обоих. Хитрый часовщик заберет наше время жизни через час, если я не отвечу на 3 его загадки. Мне жаль, но я не знаю ответа». «Не переживай, значит, пришло наше время», — успокаивал его конь. «Есть способ избежать гибели, остановить часы», — вскинул голову конь. «А время не остановить, оно нам не подвластно, мой друг». «Нет смысла ждать», — дед поднялся к часовщику. «Не тяни, забирай наше время. Я не знаю ответов, и есть коня тоже не собираюсь». «Ну что ж, за твою доброту я подарю тебе счастливое время, но только в следующей жизни». Часовщик улыбнулся, и все исчезло, а посреди пустыни остались лежать тела деда и его спутника коня.